сама по себе рекомендована и производится в щенков, которые, то есть самого высшего уровня, которые соответствуют требованиям 4-го уровня, 4-го класса. Alors maintenant, j'ai fini. Теперь, да, вы... Да. Я благодарю господина Гютера за расширенный ответ. И просто еще маленькое замечание короткое, то вот оно может быть рассмотрено в этом же ракурсе. В России, чтобы получить родословную для собаки, не нужно в принципе никаких особенных требований. Нужно только предоставить там, производителей, то есть документацию производителей. Как регламентируется во Франции получение родословной с значком лов? Есть ли какие-то определенные требования? В России, по-моему, требования оценки экстерьерного еще. Для производителей должны в РКФ родословную, чтобы получить, необходимо требование. Нет, только метрика. Метрика щенка. Метрика щенка и все. Это очень дают родословную. Родословную не дадут. Ну как, РКФ дает. Необходимо оценка, я вижу очень хорошо на улице. Нет, он не об этом сказал. Для того, чтобы получить родословную в РКФ на собаку, на щенка уже произведенного, достаточно предъявить просто метрику и паспорт владельца. Нет, это при регистрации помета. А сейчас вот вопрос-то был получить рамки родословные. Да, щенячку, что у нас в России щенячку получить не нужно проходить никаких вот этих квалификаций. 1, 2, 3, 4. А у них там, чтобы получить... Какой вопрос? Я не понял, что у нас... Дорогие друзья, все. La discussion, qui sont les exigences en Russie, bon, on discute en France, mais je vais expliquer. Parce qu'en Russie, par exemple, pour obtenir le pedigree, il faut donc présenter les documents de père et de mère dans notre canin central. Oui. Il faut présenter le pedigree de père et de mère, et puis donc le certificat avec le diplôme avec marque en exposition. Oui. Donc très beau, c'est le minimum. Voilà. Et quelles sont les exigences en France, ce canin central français, pour obtenir le pedigree? La seule exigence pour obtenir le pédigré, c'est que les chiens sont eux-mêmes issus de parents qui ont un pédigré et qui sont confirmés. C'est tout. Il n'y a pas d'exigence au niveau exposition. Mais confirmer confirmation, c'est obligatoire. Ah oui, absolument. Для того, чтобы во Франции получить родословную на щенков, необходимо, чтобы родители имели... Les parents soient confirmés aussi. Ah ouais, forcément, parce que s'ils sont au love, c'est qu'ils sont confirmés. Чтобы родители прошли процедуру конфирмации. Для этого только это минимальное требование для получения родословной в центральной, ну как бы в соответствующей организации. Все. Спасибо. Так, сейчас по очереди. Пожалуйста, Дмитрий Карманов. Дмитрий Карманов. Я хочу перевести в немного другую плоскость, более понятную всем присутствующим, плоскость охоты, и задать такой вопрос. У нас в России есть национальные правила испытания легальных. По этим правилам, легавая собака должна иметь челнок от 40 до 80 метров. Чем дальше она отстает от дичи, тем это лучше. Вот. Насколько я понимаю, они совсем соответствуют рабочему стандарту по жетона. К чему может привести отбор в племя собак по этим правилам и вредно это, не вредно, и вообще что вы нам посоветуете в этом случае? Il voudrait changer un peu de discussion, il peut parler de la chasse. Donc ici, chez nous, en Russie, nous avons le règlement national selon lequel le panier breton doit, donc tous les chiens d'arrêt doivent chercher à la distance 40-24 mètres. Et puis pour arrêter le gibier, faire l'arrêt, donc arrêter le gibier à la distance le plus grand possible. Donc on encourage les chiens qui font le point, qui arrêtent l'oiseau le plus loin possible. On considère que c'est un bon nez, qu'il sort de loin. Voilà, et selon son opinion, c'est un peu
c'est différent de l'exigence dans le standard de travail de Panier Breton. Et votre question, вопрос-то в чем? Вопрос, к чему приведет отбор? Donc la sélection suivant ce règlement, où va amener et qu'est-ce que nous devons faire pour sélectionner les chiens pour la chasse et le travail qui sont proches au standard de Breton. Alors nous considérons que la meilleure épreuve de sélection pour la chasse, pour les épagnols bretons, ce sont les fils trials de printemps sur perdrix grise. Мы считаем, что наиболее лучшими состязаниями для отбора для Паньот Бретона является весеннее состязание по куропатке. Justement au moment où les perdrix cherchent à s'accoupler. Quand un mâle et une femelle, voilà. Как раз тот момент, когда куропатка разбивается по парам. Pourquoi? Parce que le couvert est extrêmement ras, ce sont en général des blés qui mesurent 3 ou 4 cm. Почему? Потому что значит, в это время растительность, соответственно, как правило, проводят на зимях невысокая. Les oiseaux sont très méfiants. Собаки очень старушки. Ce qui fait que pour prendre un point, il faut avoir un nez très fin, parce que si on le prend trop près, les oiseaux s'envolent avant que le chien ait arrêté. Значит, для чего нужно, для того, чтобы сделать по ним стойку, чтобы их, ну, как французы говорят, остановить, да, собака должна обладать прекрасным носом для того, чтобы стать на таком расстоянии, чтобы собаку не столкнуть, не спугнуть птицу. Et à propos de la moins bonne sélection par rapport à la puissance du nez, ce sont les concours de gibier tiré, ce qu'on appelle les shoot and retrieve en anglais. Les concours gibier tiré d'automne. Et ce sont les moins bons pour tester la qualité du nez. Ну, что касается тестирования качества обонятельной способности собаки, то состязания с отстрелом, которые производятся у нас, они не так хороши, как вот состязания по куропатке. C'est toujours dans les champions de fil trial de printemps qu'on trouve les meilleurs raceurs. Как правило, среди чемпионов весенних состязаний находят лучших представителей для отбора по рабочим качествам. Parce que ce sont à la fois des chiens qui ont un grand nez. Это потому что, как правило, собаки, которые сочетают в себе великое чутье, mais qui ont aussi beaucoup d'autorité pour aller bloquer les oiseaux. И которые обладают достаточной доминированием для того, чтобы заблокировать, остановить птицу. Bloquer les oiseaux et non pas couler comme ça pendant des centaines et des centaines de mètres avec l'oiseau. И не тянуть порядка 100, там несколько 100 метров, тянуть по запаху этой птицы. То есть подойти, кто обладает достаточной наглостью и умением. Арестовать? Нет, как раз именно вот умением арестовать. Не арестовать, а именно задержать, заставить затаиться. Мы поняли. Какое решение поиск? Quelles sont selon votre opinion, l'étendue de la quête Alors, de le président, qui était bien avant moi, qui s'appelait Gaston Pouchin, qui a été d'ailleurs président de la Fédération Cynophile Internationale, disait que l'épagnol breton n'est ni grande quête, ni courte quête, il est épagnol breton. Président, который был до меня, Pouchin. Monsieur Pouchin, который тоже был президентом Fédération Internationale, тоже был международный et président du club aussi. И также был президентом клуба. Он говорил, что собака, бретон должен быть небольшого поиска и не короткого поиска. То есть не от моря до моря, но и не 40. Je ne voudrais pas donner de largeur de quête. Я бы не хотел... Parce que la quête, elle dépend du terrain. Я не хотел бы ставить ограничения по ширине поиска, потому что поиск зависит от местности. Et de la densité d'oiseaux. И также до плотности птицы. S'il y a des oiseaux à 20 mètres, le chien n'ira pas à 100 mètres. Если птица есть на расстоянии 20 метров, то собака нечего идти делать на 100 метров. En revanche, à la bécasse, par exemple, l'étendue de la quête doit aussi être adaptée au terrain. Например, для состязаний по вачному
в то же время для состязаний по вачному поезд должен быть адаптирован под местность. Вопрос ответили вам, да? Так, одну секундочку. Madame a demandé la première presque. Первый, вот говорит, что дама он сам сказал, что... Я первый спрашивал. Он показал, наверное. Сейчас, вы следующий будете, хорошо. Задавайте вопрос. Я бы хотела вернуться к генетике. Порода у нас малочисленная, да, и как бы, ну, не видно. Сам вопрос. Встречаются ли во Франции случаи гигантизма и карликовости в Эпаньоль-Бретоне? Подожди, Андрей. И смотри, как французский клуб относится, если в разведении идут бретоны 45-46 сантиметров. Заводчики это обосновывают тем, что повязать маленькую собаку большим кобелем и, ну, как бы получится нормальный помет. Практикуют ли они это или нет? Что маленьких сук, вот 45, ну как бы, гигантизм, карликовость и вот из-за границы. Question que selon le problème génétique, chez nous, notamment la population de bretons chez nous n'est pas grande. Donc, question que quelle est votre attitude envers les gigantis, le chien grand et le chien petit? Et il existe un pignon, donc si on met la chienne qui a 46-45 cm avec un chien grand, on peut donc faire un chien de moyenne. Ça n'est pas une bonne opinion. Parce qu'en génétique, c'est pas comme quand on mélange du vin et de l'eau. Это потому что генетика это никогда смешивают воду и вино. Quand vous mélangez un vin très fort, quand vous mélangez un vin très fort avec de l'eau, le vin sera moins fort. Когда вы смешаете вино, крепкое вино с водой, вино будет среднее. Si vous mariez une petite femelle avec un très grand mâle, vous obtiendrez des tout petits chiens et des très grands chiens. Вы, если повяжете маленькую суку с большим кобелем, вы получите очень маленьких кобелей, часть маленьких и часть очень больших. C'est la raison pour laquelle, dans le standard, on a fixé des tailles idéales pour chaque sexe. И поэтому, собственно, в этих целях в стандарте был зафиксирован идеальный рост для обеих полов. Une femelle très intéressante pour la reproduction, c'est à partir de 48 cm. Интересно для использования разведения сука, это начиная с 48 см. Jusqu'à 49,5, mais pas plus. До 49,5, но не более. Et pour les mâles, entre 49 et 50 et demi. А что касается кобелей, то это от 49 и до 50,5 см. Si nous avons décidé de cette taille, en réalité, ce sont les tailles qui existaient déjà lorsqu'on a créé la race en 1908. Что касается, это тот самый рост собак, который был в основании породы, которая была, стандартизирован в 1907 году. Parce que c'était l'expérience des chasseurs braconniers de Bretagne qui leur faisait dire que c'était dans ces tailles que les chiens étaient les plus efficaces à la chasse. Потому что браконьеры Британии сказали, что в этом размере собака наиболее эффективна. Et alors j'ajoute, bien que ce ne soit pas dans votre question, mais c'est important, je pense que l'épagnol breton est un chien qui est très adapté à votre pays. Я добавлю, хотя ваш вопрос этого не содержал, что я считаю, что эпаньоль бретон это собака, которая наиболее соответствует требованиям вашей страны, ваших условий. Il a en général une santé solide, c'est pas un chien qui a beaucoup de problèmes, même si parfois il a la elbow dysplasia. Il a parfois des problèmes d'otite, comme tous les chiens qui ont les oreilles qui pendent. Как сказать, как правило, у собаки нету проблем со здоровьем, то есть даже если у нее там есть какие-то проблемы, иногда случается дисплазия, но как правило, в целом собака как бы здоровая. Вот. Иногда, может быть, случаются проблемы с отитами, как у всех собак, которые имеют опущенное ухо. Par rapport aux autres races de chiens d'arrêt, les Weimar,
Irish Setter et tout, il est beaucoup plus petit, donc il tient moins de place dans l'appartement, moins de place dans la voiture. По сравнению с другими породами легавых собак, например, как Вермарайнеры, например, ирландский сеттер, она занимает место меньше в квартире. Et c'est un chien qui est capable de chasser tous les gibiers, même s'il ne le chasse pas comme les chiens d'arrêt d'origine allemande, comme le Kurzar ou le Drahthaar. Parce que, justement, à cause de ses origines de braconnier, il est capable de chasser le lièvre, le lapin, et en France, il y en a même qui l'utilisent pour chasser le chevreuil et le sanglier. Также она пригодна для использования по всем видам дичи. Например, во Франции ее используют даже по косуле и по кабану. Mais ça n'est pas le Kurzar, c'est le braque allemand, English, German Shorthair. Oui, il chasse tous les gibiers, mais pas à la façon des. Она находится по всем видам дичи, но не в той манере, в которой находятся Kurzar и Drahthaar. Parce que ça va тоже продвигается как универсальный. Ça va peut-être faire rire la dame, mais. Это может быть, конечно, вызывает улыбку у дам, mais l'Épagnol breton ne mord pas. Но Эпаньоль бретон не кусается. Кабан кусается. Donc aussi, ce n'est pas lui qui va sauter à la gorge d'un sanglier ou d'un chevreuil. И также он не будет бросаться в горло косули или кабану. Et ça n'est pas non plus un chien de garde. S'il y a un cambrioleur qui rentre dans la maison, il va lui lécher les mains. Alors, il y a la dame maintenant. Значит, в России есть, для судейства есть рекомендации ширины поиска для разных пород собак. Вот как вы бы могли сказать среднюю ширину поиска в идеальных условиях для Эпаньоль бретон? Но для Курцхара короче, для англичанина какой-то. В России нет рекомендаций. Есть. Для судейства есть рекомендации, шире, короче. Идеальная ширина поиска. Идеальная ширина поиска, идеальных условий. Давайте пусть ответит еще раз. Oui, mais je sais à peu près, mais retraduisez-moi. Voilà, dit qu'en Russie, ça existe la réglementation de l'étendue de la quête. Oui. Et selon votre opinion, et vous permettre d'entendre les mètres, oui, combien de mètres, quelles sont l'étendue idéale pour Épagnol breton dans la quête? Alors, je vais redire un peu ce que j'ai dit. La quête de l'Épagnol breton n'est pas une mécanique. Я хочу повторить то, что я уже сказал. Поиск Эпаньоль бретон не является механическим. Justement, une des qualités de l'Épagnol breton, c'est un chien plus intelligent que la moyenne. Качество Эпаньоль бретон заключается в том, что это как собака умнее средней собаки. Ce n'est pas comme un balai d'essuie-glace. Это не так, как дворники, не очистительные, не стеклоочистительные дворники. Il adapte sa quête à la nature du terrain. Si c'est un terrain plat, il ira forcément plus loin que si c'est un terrain très fourré dans lequel il ne voit plus son maître. Если это чистое открытое угодье, она, соответственно, пойдет далеко. Если это угодье закрытое, и она больше не видит своего хозяина, соответственно, она будет искать ближе и короче. Et le standard de travail de l'Épagnol breton ne mentionne absolument aucune indication de longueur maximum de quête. И рабочий стандарт бретона не указывает никаким образом ширину поиска бретона. C'est aux juges à voir, les juges qui sont en général des chasseurs, si le chien il va loin parce qu'il cherche le gibier ou s'il va loin parce qu'il a envie de courir. И это судья, который определяет, собака идет далеко в поиск, потому что она ищет дичь, или собака идет в поиск, потому что она хочет просто бежать далеко. Voilà. А судьи, как правило, судьи, как правило, охотники. Прошу вас. Тест на врожденные качества. Кто проводит, в каком возрасте и успешность прохождения, что дает? Elle veut entendre la réponse
question sur le test d'aptitude. Donc, qui a le droit d'organiser le concours, puis qui a le droit de juger le concours, et puis quel doit être l'âge du chien pour être oui, j'ai compris. Accepté participer à ce concours. Voilà. Alors, le TAN est un examen national français, adaptable, qui est applicable à toutes les races de chiens d'arrêt du 7e groupe. Тест на врожденное качество – это национальный испытание, национальный тест Франции, под которым подвергаются все собаки 7-й группы. L'organisateur doit être obligatoirement le club de race. Обязательно условием является то, что организатором должен быть породный клуб. C'est-à-dire qu'il devrait y avoir des TAN uniquement avec la même race, des TAN espagnols bretons, des TAN braque allemands, etc. То есть тест на врожденное качество проводится только исключительно для определенной породы. Соответственно, это TAN для бретон или TAN для кусхаров. Dans la pratique, en France, il y a 14 races de chiens d'arrêt, donc il y a des races qui sont à faible effectif et ils n'ont pas la possibilité d'organiser des TAN dans tout le pays. Donc parfois on accueille des chiens d'autres races si le responsable du club de l'autre race accepte. Во Франции 14 пород, однако не все породы достаточно многочисленны, поэтому организаторы состязаний приглашают иногда с разрешения, соответственно, клуба, решение клуба на участие в этих мероприятиях собак других пород, если у них недостаточно своих собак для того, чтобы данное состязание могло быть проведено. Voilà. En ce qui concerne ceux qui jugent, enfin ceux qui examinent, car ce n'est pas un concours, c'est un examen de taille. Что касается судейства, однако тут надо говорить не о судействе, а о тестировании, потому что в данном случае речь идет о именно экзамене, тесте, а не о состязаниях. Ce sont soit des juges de fil trial, это или судьи фильтралов, soit des amateurs d'épagnols bretons qui ont déjà présenté dans des concours, dans des fil trial et qui connaissent bien la race. Или это люди, которые уже представляли своих собак на состязаниях, являются знатоками породы, соответственно, они могут также проводить, судить, делать, принимать экзамен, проводить тесты. Et pour ce qui concerne l'épagnol breton, pour tous ceux qui ne sont pas juges ou membres du comité de l'association, on leur fait passer des stages, c'est-à-dire qu'ils accompagnent un examinateur dans plusieurs TAN, et suivant leur qualité, on les rajoute sur la liste des examinateurs qui peuvent examiner. Sinon, on leur dit non, on ne peut pas. Vous comprenez ça? Oui, je comprends. Voilà, c'est comme un assessorat en fil trial. Также люди, которые, допустим, являются стажерами на состязаниях, которые включены в лист стажеров и имеют там допуск для судей, для того, чтобы судить данные мероприятия. Сколько человек в комиссии? Combien de personnes participent à l'examen? Alors, nous en avons entre 20 et 30 en France, des TAN, et cela dépend des régions. Il y a des régions, par exemple le nord de la France, où il y a beaucoup d'épagnols bretons, ou le sud-ouest, où il y en a beaucoup. On peut avoir dans une épreuve jusqu'à 40 épagnols bretons. Dans une épreuve, c'est pas ça. Hein? Combien de juges, d'examinateurs participent au concours, examinent les chiens? 1, 2, 3 personnes. Ah, dans chaque concours? Dans chaque concours. Un seul? Un seul, oui. Un seul. Один человек. Un seul. Он просто еще не понял вопрос. Он говорит, что порядка 20-30 состязаний проводится, 40 проводится во Франции в этот... А возраст собаки какой? Нет, и участвуют в них порядка 40 собак в одном состязании. А вот возраст Есть собаки? консервляж du chien. Alors, oui, parce que j'ai pas fini de répondre à la question. Le règlement est de 6 mois согласно правилам, от 6 месяцев jusqu'à 36 mois. До 37 месяцев. 36 mois et un jour, нет. 37 месяцев и один день, нет. Voilà. L'examen dure entre 5 et 10 minutes.
Тест длится порядка 5 или 10 minutes. Alors, il demande pourquoi on arrête à 36 mois, c'est ça? Non. Non. Mais je peux le dire, on arrête à 36 mois parce qu'on considère qu'au-delà de 36 mois, c'est déjà un chien qui a beaucoup chassé et que ce ne sont plus des aptitudes naturelles parce qu'il a eu beaucoup de dressage. А почему 37 месяцев, ну, как сказать, и не больше? Потому что предполагается, что собака, которая имеет более 37 месяцев, она, соответственно, много охотилась, и это уже идет не тест на врожденное качество, а уже что-то будет там приобретено. Voilà. А сколько раз можно пытаться сдать тест? Combien de fois on peut participer? Alors, on peut participer au TAN jusqu'à ce qu'on l'ait obtenu. Après, le jour où on l'a obtenu, on n'a plus le droit de le représenter. Можно участвовать сколько пока не получишь, но как только вы получили TAN, соответственно, больше не допускается. Et oui, c'est comme en fil trial, si on n'est pas classé un jour, on a quand même le droit de courir l'homme. Это как на фильтралах, то есть если не был квалифицирован в один день, то можно в следующий. Mais la différence, c'est qu'une fois qu'on l'a obtenu, comme c'est un examen, on n'a pas le droit de le repasser. Но разница в том, что как только экзамен сдан, его нет права больше сдавать повторно. А если забить на экзамен и никогда его не приходить? Тогда квалификацию ты не получишь, вот как у них 1 до 6 идет. У них... И не пустят размножение? Нет, она будет от границы от 1 до 6, но я у понял, тебя вопрос, собака не получит высшую квалификацию. На самом деле, если можно получить квалификацию на... Poser la question, si on n'a pas passé le temps, est-ce que c'est possible de faire donc obtenir une cotation? Alors, il est possible, le TAN peut être remplacé si par exemple le chien n'a pas eu le TAN. Et moi, la chienne que j'ai n'a pas eu le TAN. Hein? Mais elle a été classée dans un filtrial en Pologne, elle a eu un CAC. Donc à ce moment-là, on peut demander à ce que le CAC soit l'équivalent du TAN. Voilà. C'est-à-dire une récompense au minimum au très bon dans un filtrial, c'est équivalent au TAN. On peut dispenser. Oui. Если собака не прошла ТАН, но она получила квалификацию на фильтрале не ниже очень хорошо, соответственно, эта квалификация является заменой вот этого экзамена. Да, вот, например, у меня собака была, которая не прошла ТАН, но получила ЦАЦ в Польше, и, соответственно, она как бы... Ну, понятно. Разведение пущено. Можно я задам, да, вопрос? Je voudrais d'ailleurs dire, je ne devrais pas le dire, mais je vous le dis quand même, pas parce que je veux être franc avec vous. Un chien qui ne réussit pas le TAN n'est pas forcément un mauvais chien. Lorsqu'il est trop jeune et que déjà on lui a montré des oiseaux qui se font attraper facilement, il va toujours penser qu'il va pouvoir aussi l'attraper et il va bourrer au lieu d'arrêter. Parce qu'il faut aussi que je vous donne les 3 critères pour réussir le TAN. Le premier, c'est un chien qui chasse au galop. Потому что собака, которая ловит птицу, например, il faut dire qu'on conduit sur des oiseaux lâchés. Alors oui, là ce sont sur des oiseaux lâchés. En France, la caille est interdite, mais on l'utilise quand même quand c'est la vraie caille des blés. Pas la japonica, mais la caille des blés est utilisée. Надо сказать просто, что там проводится по подсадной птице, соответственно, ну, у нас запрещено использование перепела, но в принципе используется потом. Но это не японский перепел используют, а перепел, который вот, да, вот у нас каким-то образом разводится, я не знаю. Вот. И соответственно, собака, которая, если молодая собака, она может схватить птицу, которая на ТАН представляется, и, соответственно, она по подсадной птице начинает ее или толкать, или ловить. Соответственно, она не может преуспеть на вот этом ТАНе, вот, но тем не менее это не говорит о том, что это плохая собака. Я вам должен сказать, в чем заключается требование этого теста на новорожденное качество. On utilise peu la caille, mais on utilise très souvent la perdrix grise ou la choucard. Ou le choucard. C'est cette perdrix de montagne. Oui, enfin, choucard d'élevage. C'est un perdrix rouge un peu. Voilà, oui. Ну, еще он добавил, что проводится по подсадной еще также серой куропатки или по
тоже разведение, ну как сказать, искусственное разведение этой куропатки как раз. Donc j'ai donné à M. Panaev le règlement officiel. Я дал господину Панаеву официальные правила ТАН. Il le traduira comme ça. J'en ai donné un aussi. Donc le chien doit quêter avec envie, c'est-à-dire il ne faut pas faire. Значит, собака должна искать с желанием, не должна. Il doit galoper et montrer qu'il cherche. Il cherche. Должна показать всем своим видом, что она ищет птицу. Un chien qui marche doucement et qui va arrêter un gibier, on ne lui donnera pas le tan. Собака, которая идет тихо и которая там делает стойку по птице, ей там не дадут. Parce que l'allure du breton, c'est le galop vif. Это потому что ход бретона это живой галоп. Voilà. Deuxième condition, il faut que le chien prenne une émanation et arrête. Следующее условие, необходимо, чтобы собака прихватила запах и сделала стойку. Bon, on ne demande pas non plus qu'il arrête pendant 47 secondes ou 28 secondes. C'est à l'appréciation de l'examinateur, il faut que ce soit un arrêt. Ensuite, si l'oiseau se met à piéter et que le chien saute dessus, c'est pas éliminatoire. Значит, ну, это не значит, судья не требует, чтобы птицу нашли там, в течение там, 80 там, секунд или там, 45, там, 7 секунд. Таких требований нет. Он должна быть, чтобы собака сделала стойку. И если птица начинает убегать из-под стойки собаки, ну, подсадная, вот, собака бросается для того, чтобы ее схватить, это не является как бы дисквалифицирующим по недостатку. Mais si l'arrêt est ce qu'on appelle en France un arrêt tic-tac, c'est-à-dire plouf. Alors ça, non, c'est éliminé. Если это, как называется во Франции, тик-так, это в смысле стойка тик-так, это когда собака приезжает, опа, и там хватает и все. Вот это вот не допускается. Parce que l'épagnol breton, c'est pas un springer, c'est un chien d'arrêt. Потому что épagnol breton это не спрингер, это собака, легавая собака. Anne, la troisième, c'est que le chien n'ait pas peur du coup de feu, c'est-à-dire lorsque l'oiseau part, on tire un coup de feu à blanc, et si le chien manifeste la moindre crainte, il est éliminé aussi. И также собака не должна бояться выстрела, если как только птица взлетает, производится холостой выстрел из пистолета, и, соответственно, если собака показывает боязнь, соответственно, она снимается. Mais ce test du coup de feu est très utilisé même dans les races de bergers, où dans les expositions, on teste aussi l'attitude du chien au coup de feu. Это очень используемый тест на громкий звук, он используется для овчарок и даже для выставочных собак, то есть постоянно используется. Voilà. Андрюш, можно спросить, по результатам ТАНа? Я обращаю. Да, по результатам ТАНа собака может уставляться в рабочем классе? Или для этого требуется, чтобы она заработала? Donne le droit de faire présenter le chien dans la classe de travail. Non. Но это не дает разрешения. Non. Спасибо. Можно мне задать? Сейчас я уже в очереди стою, я уже попросил. По записи. Какие планы у АСФ в перспективе и как у них видит дальнейшее развитие породы? Нет, не надо России, давайте, я задал вопрос, пусть на мой ответ. В международном клубе, да? Да. Quels sont les projets et les plans de Club International de Breton? Bien. Quels sont vos projets? Voilà. L'amicale internationale des clubs de l'Épagnol breton donc accueille l'ensemble de tous les clubs de l'Épagnol breton qui sont affiliés à leur société canine nationale. Les National Kennel. Oui, je comprends. Mais... Donc, affiliés, ça veut dire qu'ils oui, sont... Voilà. J'ai compris par la réponse. Oui, mais ça, je commence la réponse. Là. Je commence, voilà. Vous voulez que je continue oui. Voilà. Donc, l'amicale internationale des clubs d'Épagnol breton, AICEB, rassemble donc l'ensemble des clubs d'Épagnol breton dans le monde qui sont affiliés à leur société canine nationale, elle-même affiliée à la Fédération cynophile internationale. C'est-à-dire que nous ne pouvons pas accepter pour l'instant un certain nombre d'Épagnols bretons d'Amérique et du Canada et d'Angleterre. Значит, международный клуб призывает всех
все клубы бретонов различных стран, которые присоединятся к международному клубу, соответственно, все, кто является членами Международной кинологической федерации. К сожалению, мы не можем приглашать из других стран, которые не являются членами Международной кинологической федерации.